Этот праздник в Искорке собрал всех его воспитанников, которые очень ждали наступления чудесного летнего времени, веселого отдыха и ярких красок. Белый день, цветного лета, вместе нас собрал, друзья. Это праздник солнца, света, праздник счастья и добра. Праздник открыл веселый танец матрешки «Розовые щечки», которые исполнили девочки из группы «Дошколята». Затем в гости к малышам пришли клоуны Клёпа и Ириском, которые подарили детсадовцам немало приятных минут и изрядно повеселили ребят. Очень понравилась детишкам возможность громко покричать в конкурсе «Кто громче всех скажет свое имя». На слово три вы громко назовете свое имя. Давайте, Клёп, помогай. В течение всего праздника дети пели песни, исполняли музыкальные номера, участвовали в веселых конкурсах и пускали мыльные пузыри.